Почему всегда обманывают со сроками? На это есть объективные и необъективные причины. Если мы говорим про домостроение, то на самом деле очень часто на него влияют погодные условия. И если мы объективны в восприятии этой информации, то застройщик в графике производства работ может отмечать дни, в которые прям невозможно было осуществлять работы. Либо он дополнительно может обговорить с вами устройство каких-то навесных конструкций, которые будут препятствовать попаданию дождя на место застройки, и, собственно, ежедневно можно будет производить тот или иной объем работ.